Hello everybody, you are with Alena Leon, Spirit of Jatayo, March 14th, 2021. We are in Iqaluit, British Columbia, Canada. And now, finally, we had our breakfast and we are going for a walk. This is beautiful. This is really, I cannot not share. That's why I'm recording all this, because we are looking for places to meditate and we are going to the beach, and beach is amazing. Добрый день, ребята! Вы с Аллой Алексеем на канале Spirit of Jatayo, и мы находимся в Канаде, Британская Колумбия, Иклет. Это маленький курортный город для тех, кто увлекается серфингом. Сейчас мы с вами идем на прогулку и будем искать места для медитации. Я смотрю под ноги, потому что лестница такая крутая. Вам покажу вам. И скользкая, потому что дождь идет. О, а вот эти звуки загадочные, это вот эти вот морские, как они, тюлени, котики, я не знаю. Кто именно, мы сейчас подойдем, посмотрим, кто там лежит на пляже. Ты слышишь, как они кричат? Это же явно там кто-то лежит. Сейчас я поверну камеру, и мы вам покажем. You can hear the sounds, and I think it's the sea lions, but we'll see. We might see them, maybe not. Depend where they are, but you can clearly hear them. They're making those noises. Oh my gosh. Oh, the big waves. Oh yeah, I can see them in the water. Is that them or not? Yeah. And our cabin is like right almost at the beach. Just like a few steps down. What's the name of our place? That's some terrace. Oh, I forgot the name of it, Alyosha. Где мы остановились? Скажи мне. Terrace Beach. Terrace Beach cabins. Yeah, Terrace Beach cabins. And at this time it's $200 per night. Sometimes it's cheaper, sometimes it's not. Depend on the season. So last week it was $179. This week we paid $200. So it's kind of. You can see them in the water. Yeah, those little spots on the water, it's their head. 1, 2, 3, 4. I see 4. 4. Не, пятый вот почти подплыл, вот плывет сюда. Это те, которые напали на нас, когда мы были. Видите? О! Это другие. То были это морские это люди, а то да? Были... От весна началась, слышишь? Ой, слушай, ты смотри, что творится-то. Хорошо, что мы не на байдарке, я вам скажу. Это морские львы, а то были тюлени. Да. О, слушай, сколько их, подожди. 1, 2, 3, 4, 5. Mating season, I think. So there are quite a few people came to actually say hello. Oh my gosh, this is so cool. And they're not too far from the beach, and I think they're just, spring. Это те брачные песни, да, наверное. Не знаю, но вообще, слушайте. У нас балдеж какой-то. This is so cool. Like every time we go on a trip, we never know. We just know the destination, but we never know what we're gonna see. And it's like
I feel connected to the nature right away, and I think you can see that too, because the more you come out of your house, the more you're gonna see, and the more you're gonna be connected. And I think Mother Nature already knows that we are coming, and it's like, oh, okay, here's the welcoming song for you. And there's a lot of things going on, like you can see birds and a lot of seagulls as well. So it's quite busy here, I would say. Да, ребята, тут, конечно, я же говорю, мы когда выезжаем, мы не знаем вообще, что мы увидим, и увидим ли что-то, но такого не бывало, чтобы мы ничего не увидели, потому что эта планета настолько прекрасна, эта Земля настолько красива, что это вообще как бы вот маленький кусочек пляжа, один из многих вот здесь, вот в этом месте, где мы находимся, недалеко от Афина. Ну, просто обалдеть вообще, просто какой-то в транс какой-то впадаешь. Ну, что-то голос теряю. И это уже вот это созерцание, это уже как медитация сама по себе. I think it's just like when you just observe what's around you, you're already in a state of trance of some sort. And you are like eagle right there. Right there, that's орел большой полетел. Боже мой, слушайте, что тут вообще? Мы пошли смотреть. Вот так выглядят нетронутые человеком леса. Обратите внимание, это вообще... It's such a deep forest, untouched by humans. You can't even get in. It's impossible. You're in a wild country. Avoid wild conflicts. There's like wolves, bears, and cougars. Окей. Мама, сказали, есть тут пумы, волки и медведи. Вот бежит волк, наверное. Ой. А вот и путеводитель. Но я не думаю, что мы тут кого-то встретим, так что, мама, не волнуйся. Мы просто слишком много людей, и мы очень много шумим на самом деле. Поэтому я не думаю, что медведь бы или волк пришли бы сюда. Это не, уже не их территория, к сожалению. Ой. Вот я тут заметила. Я вот в медитациях, я, конечно, чувствую вот эти вибрации, да, какой-то свет заходит. То есть обмен какими-то энергиями идет во время медитации. И я перестала чувствовать голод. И уже практически не завтракаю. Ну, только если там с кем-то придется за компанию. Но так мне не надо. Я вообще даже время подходит там к обеду. И я чувствую, что, ну, вроде как надо было бы поесть, но не хочется. И я не теряю вес. Поэтому думаю, что у меня какой-то пошел процесс наполнения энергии для организма. Именно вот свыше. Поэтому у меня питание сейчас вот два раза в день. И, конечно, мы вегетарианцы, мы не едим ни мяса, ни рыбы, ни яиц. И это тоже еда более чистая. И кофеин тоже я не употребляю. Поэтому, кому интересно, берите себя на заметку. Вот. Единственное, что странно, что я действительно не теряю веса. То есть даже если эта энергия какая-то
более чистая, более божественная, все равно она тебя держит в теле в таком, каком тебе нужно. О, нам куда? Налево? Нет, направо. Да, направо. Ох, этих котиков слышно аж сюда. I was just saying that I started to eat twice a day, and because of my meditation, because of my experiences, that I feel the light coming in, I feel the energy coming in, and vibration that enters my body. So my body vibrating, and sometimes not just in meditation, but sometimes it's just like throughout the day I would feel that vibration, and I don't feel hungry anymore. So I eat only twice a day, and that is enough for me, and I'm not even losing weight. So that's just something that I need to research more, because something's obviously going on with me, and I wanna learn more about that process. We'll keep you posted. Ну как вам вот это? Это орел белоголовый. Кругами так это ищет птицу маленькую, или может быть вон еще один, или рыбу в океане. Вот они так кругами тут плавают, а вот там вот мы только что были на том пляже, вот мы сейчас вот забрались наверх. So we were just down there at that beach, and now we are climbing up one of the trails. It's only 3 kilometers, but it's worth it. And we are not done yet. We are gonna be keep going. Stay with us. It's beautiful. Ребята, я не знаю, ли вам видно, вон на поломанном дереве наверху вот. Это орел белоголовый. Он сел, отвернулся от нас. This is eagle. This is eagle just right there. Это самка, а вон там самец сидит, видишь? На да, вот эта самка, видите? А сейчас я вам попробую показать. Вот. Сейчас чуть-чуть ниже, наверное. Вот он. А это ее самец. И видно его белую голову. Вообще обалдеть. And this is like a male down there and a female up there on the tree. Oh, wow. Мы тут идем такими зигзагами. Сейчас выходим к воде снова, только уже сверху будем смотреть. Тут так и орлы, и орлицы, и вороны, и вороны, и эти, и чайки, и еще какие-то птички, вот такие типа Sandpiper, по-моему, они называются так. Ну все, мы спустились на пляж. И тут сейчас будут очередные красоты. Ребята, боже мой. Алёша, там такие волны, я уже вижу. Вот там. Это будет очень красиво. Мы, наверное, дрон сейчас туда запустим. Потому что там вообще потрясающе красиво. А вот, смотрите. Look at this tree. This is like right coming out of the rock. On the beach. Ребята, потрясающе. Вообще дерево вылезло из камня на ветру, на пляже здесь. Погода совершенно жесточайшая, я вам скажу. Волны, я уверена, когда прилив идут. Ой, какой камень красивый. Прям такой вот. Да, расплылся. Вон, пожалуйста, опять наши друзья. Кому интересно, у нас есть видео, называется «Нападение морских чудовищ». Мы на байдарке плыли летом вдоль берега, вот как бы в океане, да, но вдоль берега. И на нас тоже на таких вот, наверное, семья 50-х было, этих морских котиков. И они конкретно нам чуть байдарку не перекинули вместе с нами. А вот вы видите. Они очень большие, я вам скажу, и довольно-таки страшновато, конечно, между ними плавать, особенно на байдарке, когда ты понимаешь, что тебя могут сейчас перекинуть.
и все. А вода здесь, она вообще как бы не меняет температуру. Даже летом у нас где-то средняя, где-то 13 градусов. От 11 до 13 вот так вот температура самого океана и зимой, и летом. Поэтому чем быстрее вы гребете руками, тем быстрее вы умрете. Вот, вот так вот. То есть я даже не знаю. Это нужно быть очень сильно подготовленным человеком, чтобы выжить падение в океан так прилично от берега, я вам скажу. Вот, но воспаление легких будет обеспечено, это точно. Так, Алёша сейчас готовит дрон, будем запускать. Посмотрим, что у нас из этого выйдет. А, они кричат, как вообще. Кричат и кричат, такие классные. This is beautiful right here, and as I said, if you haven't seen our video from the Hornby Island, where we were practically almost attacked by those sea creatures, seals, family or 50 or maybe more, it was something. So now we can look at the same amount, but from the shore, so it's safer this way. Алёша запустил дрон, сейчас посмотрим, что у него получилось. Но ветер, вот что обидно, потому что из-за ветра может быть плохо получится. Не знаю, может он сам вернется, иногда он сам возвращается, типа там ветер, опасно, и молодец, умный, и не хочет летать. Но я пользуюсь моментом, хотела сказать, что вот мы... Да, как отличается один день от другого? Вот вчера мы ехали, честно вам скажу, какое-то было вот все не так и все не то. Мы захотели вам опять показать вот эти большие деревья, но там опять было закрыто, хотя уже сняли, послабили вот какие-то ограничения, но все-таки парк не открыли, мы расстроились. Ну, в общем, много каких-то таких жизненных моментов, когда... Алёш, смотри, их там целая... Вон они подплыли прямо к нам, Алёш. Ой, слушайте, как усилим. Я сейчас подойду. Алёша, сзади тебя, посмотри, что творится. Я, наверное, сейчас вернусь. Алёша, дрон, ты не потерял? Смотри, они все сюда приплыли. Он меня не слышит. Вот такой ветер, что он меня не слышит. Алёша, все котики сзади тебя, сзади. Вон. Котики все вышли сюда. Кричат что-то там. Не знаю, что они кричат, но вообще просто прелесть. Ой. Да. Oh my god. You guys amazing creatures. Oh. Right there. Так вот. А сегодня мы проснулись и сразу вышли на пляж. И вы знаете, вот как бы я не хочу сказать, что все люди там плохие или еще какие-то. Нет, это наш взгляд на ситуацию делает их хорошими или плохими. Наши эмоции необузданные, но вот здесь это просто все ушло сразу. Вот ничего нет. Никаких эмоций, никаких иго, никаких желаний. I was just saying that yesterday on the way here we didn't really have a good day for some reason. I don't know, like nothing was connected and I can't explain why, but all I know is that our perception and our assumptions and feelings and emotions and ego affect your day. That's I know for sure, and it's just been going on with me for next couple, like last couple of days. And at work I felt it more stressed, but today when we woke up this morning,
I realized that right here, none of that is matter, and it's just me and nature, and no ego, no perception, just observation of the beauty of the godly creation, beauty of our planet, of our mother nature, and that's all is what matter. And I want you to try to see for yourself, and come outside of your home and connect with nature, because it's a godly creature right there. Okay, well, stay with us. We are not done yet. We'll see you in a bit. Thank you.
Thank you.